Вот у меня есть знакомые коллекционеры, они собирают вот, фотографии, пейзажа, на пляже собирает. Он покупает пейзажную фотографию. Это не современная фотография в плане там, современного искусства. Это фотография, классика. Вот, вот он собирает напечатанные, на барите и, и прочее, платит там, большие деньги за это дело. И у нас есть хорошие пейзажисты, и вот он у них покупает. Есть коллекционеры, которые увлекаются портретные фотографии, это не собирают там вот а, то есть от самого начала. У них есть даже до геротипы, я видел одного такого коллекционера, и реально украинский до геротип там у него один какой-то хранится. Ну может и подделка, но я не, не знаю, но по крайней мере вот он сильно серебряные пластинки, там еще даже какие-то следы краски были, то есть раскрашивал кто-то этот геротип. То есть собирают все. На самом деле нет такого. Есть люди, которые интересуются современным искусством. Они, конечно, ориентируются на современную фотографию. Но современное искусство ⁇ это сложная штука. Понимать надо и как-то разбираться и ориентироваться в нем. Вот. И фотографов сейчас много, которые работают. Они как бы существуют каких-то, часто рамках стилистических. Трудно отличить одного от другого. Вот это началось движение. И другой подхватил, третий. И когда делаешь выставку, например, из таких фотографий, то кажется, что это один автор. Это фотографии как бы так... Это современная искусство? Это современная да, фотография. Вот, например, только прием плоское изображение достигается с помощью вспышки в лоб постановок и прочее и вот если взять то это все возникло где-то в 90-х годах на западе до нас она сейчас докочевало и тут практически все этим занимаются или тусовочная фотография которая там у нас бойко андрей там есть еще всякие товарищи это тоже уже волна схлынула как бы там на западе а у нас она только поднялась вот. и вся эта закрытая Атмосфера всех этих молодежных собраний на вызывает интерес, потому что раньше ну, играет на то, что в каждом человеке живет воерист и узнать, что там и как. Потому что эти снимки насыщены такой сексуальной энергией, очень сильный, молодой, мощный и, кроме того, не ограниченный некими там, сдерживающими рамками. Это интересно смотреть. Но стилистически это то же самое, что фотография Дэша Сноу, который хрен знает, когда умер, вот, а снимал те же но ну, вот он живет там в каждом из этих фотографов и влияет на них. Поэтому есть э, проблемы авторства. Но с другой стороны, современная фотография и современное искусство вообще там, к авторству относятся так наплевательски и, и правильно. Я могу взять там, фотографию какого-нибудь карте брисона и выдать ее за свою, и это будет нормально вот и выставить ее там чуть-чуть подкрасить оттонировать написать свое свой текст какой-то совершенно то есть это будет нормально для украины для все для всего мира вот. Авторское вот. право все-таки. Ну и что? А кого оно интересует? А, часть современного как бы, взгляда на фотографию ⁇ это нарушение авторского права, нарушение всех э, табул и канонов. Вот. Я нарушаю авторское право, это уже э, акты современного искусства, это уже шаг. Ну как принц, например, он там присвоил себе э, этого колбоя немецкий фотограф там какой-то снимал для снимал рекламу для Мальбора бренда и взял, снял, перефотографировал и выдал за свой, продал за полтора миллиона. Или там взял, переснял книгу, где ямайские эти и Растаман или кто они там дорисовал им очки, сунул, приклеил гитару и выдал за свои. Нормально все, судился, получил по голове, правда, там. Но потом апелляция, и из 35 фотографий 30 он суд признал, что он может использовать как свои. А те 5 он как бы выкупил на право на использование. Ну, то есть сейчас все можно и без проблем фотография уходит за рамки фотоаппарата я могу работать в архиве и пожалуйста был такой фотограф Салтан американский. Вот он впервые это использовал, прием, когда пошел в архиве. 200 американских архивов, вытащил оттуда кучу фотографий, сбил их в книгу, при этом, как, как ему хотелось. Создал новый контекст, новый смысл соединения в И все, и, пожалуйста, добавил какими-то своими фотографиями, никаких проблем. То есть мы сейчас можем работать с изображением как хотим. Я взял свои фотографии, разрисовал их. И выдаю за фотографию то, что я нанес с помощью маркера, фломастера, ки ки кисти. Вот. И фурор мне эти фотографии покупают вот. на всю катушку. И это интересно. Поэтому фактически в этом есть ограничения только в плане уровня интеллекта, способностей и свободы внутренней. Все. Ты когда видишь модный, сразу попадаешь в эти э, клещи, там, рамки, границы этого модного направления. И вот, пожалуйста, и проблема. Все одинаково. И когда кто-то вырывается, все удивляются, там, его сначала начинают ругать, а потом, когда оказывается, что это ОГО, все начинают подражать им. Поэтому, ну, наверное, так во всем мире, в общем-то, но в Украине особенно развита вот эта подражательная и терросорность такая но кто-то вырывается нормально но это говорит если современный журналистика она как была так и осталась подыхает понемножку вот, ввиду отсутствия средств массовой информации и естественно заказа социального и прочего так что а фотографов сейчас очень много Документально есть. Ездят туда, снимают в окопах, снимают не в окопах. В общем-то, ну, как войну снимать? С фотоаппаратом там не побегаешь, как Копа там снимал высадку союзных войск. Потому что у нас таких нет. С диверсионно-разведывательной группой тоже не пойдешь с фотоаппаратом. Но, тем не менее, вот у нас есть фотографы, которые сидят на передовой и снимают. Вот Анатолий Степанов, например, очень так мощно это делает. Что касается художественной, ну, а современной что фотографии. Аж как современная фотография Есть почему, там Куприян, по-моему, ездит туда, он там осколочки какие-то собирал, фотографировал, он там тусит, как его репортеров там терпеть не могут, а да? он говорит, я художник, а художник, ну торчи здесь, есть ты художник, и он себе клацает там на передовой. Есть, есть, ребята, но ну, это же нужно, чтобы создавать произведения, искусства фотография, там, я не знаю, любое другое нужно пережить, перестрадать, может быть, потерять кого-то близкого или попасть в передрягу какую-то, чтобы тебя там стряхануло, чтобы стать шизофреником. И тогда у тебя пойдет. А кто у нас туда выездит? Никто из художников туда не ездит. Чтобы на передовую и чтобы пожить там и повоевать. Хотя я знаю, там вот пузик есть такой, очень даже классно он и фотограф и кино снял там кино он был солдатом он приделал какую-то камеру там типа GoPro к автомату или каски и он снял очень uh, хорошие фильмы несколько штук которые прокатились по фестивалям. это документальное кино человека, который непосредственно принимал участие в боях и художник и кроме того он написал еще и книгу Книга невероятно интересная. Так что я не могу сказать, что нету ничего. Просто это в массовом каком-то а, явлении не, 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 присутствует. Но тем не менее отдельные, ну это и понятно. У нас война очень странная, гибридная, поэтому и отношение художников к этому всему гибридно. Если Майдан мы там переживали, он выплеснул целую кучу каких-то плакатов, там живопись, он Ройбур даже писал, поднимающий знамени, там Коржева такой перепев. Ну, не так уже активно художники включились в этот Майдан. А художникам... Художники же больше... В отличие то... от предыдущих. Ну да, потому что, ну, а что? Кто будет покупать эти работы? Никто все. А гражданская позиция, ну, я видел там много художников, которые были, но они больше там резали бутерброды, поддерживали, ходили, присутствовали, то есть они показывали свою солидарность, а на какие-то творческие процессы это было сложно реагировать, как-то ну, генерировать какие-то художественные идеи, потому что это не получалось по многим причинам. Ну, а если мы возьмем любой конфликт там в мире, в Сербии, например, была война, как художники реагировали? Ну, никак. То же самое. Вот гражданская война, там резали, дорогу. в Хорватии, например, там вообще всю Хорватию захватили. И если бы не НАТО, то перебили бы там их всех. Хорватское искусство как бы на этом не реагирует. Это рефлексия такая болезненная может быть она и не нужна в этом плане вот есть книга там пузика невероятная есть его в фильме есть анатолий степанов есть там все эти вещи есть этот сумасшедший поток новостей противоречивых есть люди которые хотят использовать эту войну в обогащении и те которые хотят ее прекратить думают о деньгах и те которые ее продолжают думают о деньгах и, и патриоты Думают думаю тоже в какой-то степени об этом, потому что прекратив войну, мы потеряем Украину, например, там Донбасс и Крым, тут же поменяют литеральное поле и так далее. То есть это очень сложно. И как ты это будешь смысле? Я вот думаю тоже о войне все время. И приходилось там быть, но непосредственно изображать боевые события – это… Примитивно. И у меня оно выливается в моих там, чугайстров или каких-то фантастических страшных существ, которые там, с одной стороны они страшные, с другой веселые, с третьей непонятные, с четвертой пугающие, с пятой привлекающие. Вот. То есть на самом деле, если никто этим не занимается, у нас очень слабая такая искусствоведческая, скажем, наука. А занимаются какими-то не знаю даже чем они занимаются вот а вот эти вот процессы вот сейчас если проанализировать искусство то мы найдем много войны в работах художников даже абстракционистов которые пытаются вообще уйти от а, какого-либо образа идеи и всего остального и там оно присутствует и в литературе есть и в, даже в каких-то Казалось бы, там попсовых картинках попсовый художник еще больше старается гнать попсы, это все здесь связано. И если бы нашелся исследователь какой-то, и на это выделялись деньги, то можно было бы найти очень много войны в работах художника. Актуальные темы, что для современных фотографов. Да, в основном это личное. То есть это личные проекты о себе, о своих каких-то жизненных процессах. Я сказал. Но это легче всего. Потому что не нужно не ни внедряться никуда, не, ни, ни ехать, не рисковать жизнью, здоровьем. Вот я есть, я снимаю себя там. Но при этом они используют очень разные технические приемы и коллаж есть в основном цифровой коллаж вот. что дает какие-то визуальные возможности а так в целом это личные проекты снимают себя свои ноги свою жизнь своих любовников свои члены свой секс свою еду в общем больше все на личном. Это, в принципе, тоже, Бог знает, когда началось еще в 70-е годы, там в Штатах, даже а не в Европе просто. А у нас подхватили и развивают. Ну, ввиду того, что общество открытое, границ нет. Ездят везде, смотрят, впитывают но впитывают тоже своеобразно. Они понимают, что это там сейчас актуально и делают то же самое. То есть а создать свое актуальное направление, чтобы там увидели, приехали и стали как бы брать себе. Это у нас как бы со времен Харьковской школы начального периода. Я не знаю такого. Ну, практически все. Есть очень талантливые люди. Валентин Бо, например, очень хорош. Такой, ну, вот он как раз на уровне. Там можно его сравнивать с современными художниками Запада. Но он как бы соединяет, что интересно, коммерческую фотографию с артом. Арт-фотографией. У очень хорошо это получается. Но у него, он, по архитектор по образованию, у него мышление вообще архитектура она к масштабам тянет и выворачивает мозги таким образом нормальный человек так не может Если он молодец и он использует эту свою способность кроме того он художник он рисует прекрасно он видит это все форму он может ее трансформировать в своей голове сам гений почти мне нравится то, что он где вот на последней ярмарке он показывал там такой странный интересный проект, используя 3D принтер, соединяя различные материи, я бы сказал. вот он идет как бы на грани фантастики реальности очень хорошо. То есть он, у него есть свой путь, и он обладает своим уникальным мышлением. А вот таких мало их мало. Я преподаю современную фотографию, я смотрю, как мои студенты, они в принципе, хорошие, интересные, это взрослые люди, вот, и как они начинают ломать свой мозг, перестраиваясь, там, заставляя себя принимать то, что раньше не принимали. Ну, это... у нас просто нет как бы таких, у нас нет критики интересный и поэтому собственно говоря эти несчастные фотографы они остаются без какого-то такого кнута что ли который бы их корректировал там заставлял шевелиться искать что-то и прочее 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 нет галереи дилеров ну в общем немножко я не знаю там насколько много появилось этих коллекционеров я знаю там человек пять всего и они в основном собирают фотографию такую у меня все время вот то что у меня покупали это фотографии которые я сделал там в 70-х 80-х годах напечатанная на барите и в общем то то, что сейчас печатается, их мало интересует, они говорят дорого, и никто не придерживается тиражей. Там, и ты покупаешь как открытку, которая издана миллионным тиражом, и это как бы неинтересно. То есть любую фотографию можно скачать в интернете, напечатать ее как в виде открытки и хранить у себя как коллекционную. Ну, а, смысл. Поэтому коллекционеры, они-то есть, они всегда были на самом деле просто что коллекционировать. Мы там бьемся, Марущенко, вот фотографию, фотографию нужно покупать. А зачем? Когда она таким тиражом гуляет по миру. И фотограф не соблюдает, художник не соблюдает никаких этих. А там, например, у тебя покупают фотографию за 60 тысяч евро. И ты подписываешь договор, жесткий, у тебя только три экземпляра печатаешь, потом файл уничтожается, и все, ты делаешь следующее. Остается в мире только три экземпляра, цена которых только увеличивается. Вот. А зачем мне коллекционировать украинскую фотографию, когда непонятно вообще судьба. Принцип коллекционирования, уникальность предмета, который ты приобретаешь. Вот он есть у меня больше ни у кого. Или там еще у двух-трех, а у меня лучше напечатанные, а у меня больше размер, а у меня там то-то-то-то-то. Э, вот, а с живописью легче. Я начал заниматься живописью, я вдруг с удивлением обнаружил, что моя как бы, такая вот наивная картина, она пользуется спросом. Приезжают иностранцы, покупают, здесь покупают, покупают довольно много. Я такой достаточно продуктивный художники берут, но такого больше нету. И в Украине такого больше нету. У нас, слава богу, я изучаю там, наивное искусство. У вот нас человек 10 на всю Украину. А фотографов, которые занимаются на очень хорошем уровне современной фотографии, сотни. Но ну, я, по крайней мере, могу, там список фамилий. И художники обращаются к фотографии очень часто и много, но в основном все, что они делают, это или абстрактная какая-то называют абстрактная фотография. Я считаю, что такое не существует. Потому что эта фотография, она всегда изображает какой-то конкретный предмет. Даже если он не фокус. Или какие-то очень субъективные вещи. Но используют приемы. Фотография ограничена в технических средствах, в изобразительных средствах. Поэтому там... Бедные фотографы бьются в клетке технических возможностей и все. Ну, обращаются к видео, это хорошо, это дает какие-то возможности. Любая документация любого события в арт-жизни или просто в жизни, в политике, там, я не знаю, в природе, имеет отношение к искусству только потому, что за это берется художник. Он сразу осмысливает, представляет это как образ художественный, как некую концепцию, и пожалуйста. А кроме того, время еще, если это документ, он профункционировал какой-то период он меняет свое содержание и ввиду меняет не в материальном виде, а в сознании зрителя, который меняется поколение за поколение. Вот. И художнику главное подчеркнуть этот момент. Да, это имеет отношение к искусству прямое. В зависимости от того, кто использует этот документ, кто документирует. И Сохранился ли этот документ. Кроме всего прочего, можно о нем рассказывать, если он не сохранился. И будет трансформация в фактаже тоже как элемент, так процесс тоже. Да, конечно, документация.